Ребят, всем привет еще раз. Такое видео, не знаю какое видео, такое видео. Вот такое вот видео. Про стуки в передней подвеске. Ну что я могу сказать? Вот приехал я в Техинком, Строгино мой любимый. Ну правда он мне нравится. Вот. Ну, когда мы ездили с мастером, с экспертом, ну на самом деле... Так вот прям вот яро, были где-то что-то, да, он говорит, да, я слышу, я, говорит, не смогу это никак предъявить заводу, а завод сейчас уже, вот, говорит, раньше, говорит, год назад, все, говорит, было прекрасно, вот реально, прям, говорит, ты приехал, что-то там, вот там, все, нафиг поменяли, а сейчас вот, ну, нужно как бы более конкретно, более конкретика, меня на стенд загнали, где там машину все трясет, там, ну, реально тишина, ну, то есть, ну, это нужно как бы, чтобы настаивать, да, я понимаю, что даже если я сейчас буду тут настаивать, орать, кричать, от этого ничего не поменяется. Саму проблему предъявить невозможно, если она не очевидна. Вот, а мои стуки, до которых я докопался, как бы, ну, они реально такие вот, знаете, я говорю, они были сновья. Но мне показалось, что вроде бы как бы сейчас стало погромче, да, или побольше. Либо просто в этот момент я захотел, ну, все-таки обратиться по гарантии. Вот. На стенде меня прогнали, все просмотрели, пощупали вдвоем, там все потрогали, пошатали, и руль туда-сюда. Ну, короче, ну, все, что я и сам могу сделать, даже, наверное, больше того, что я могу сделать, да, все мне сделали, все проверили. Я нормально как бы отнесся к тому, что они не признали там ничего, да, потому что сколько раз я сюда не обращался, если проблема очевидна, они вообще без проблем все меняют. То есть я приехал с подушкой, они двигателя с правой сюда, они мне начали там замерять вот эти вот зазоры, там вот эти у них там допуски 2 миллиметра, типа если есть зазор не более 2 миллиметров, все нормально. Вот по зазорам у меня типа все в порядке, ну мне типа отказывают в замене подушки, я говорю, ну позовите мне, кто тут главный. Подходит человек, я беру просто двигатель вот так-то, пошатал, он услышал стук, я говорю, вы слышите? Он говорит, да, я слышу. Все, он смотрит на мастера, говорит, все, меняем, пойдем, ну, типа, иди подушку бери. То есть, ну, вообще без проблем. Вот, то же самое в свечных колодцах маслом мне здесь устраняли. Я приехал, они с катушки подняли, смотрим в свечные колодцы. Ну, там, знаете, так по стеночке вот так вот сочится, и в одном цилиндре на дне, ну, может, пару капелек, вот. Ну, это при пробеге 45 у меня было. Он мне говорит, это нормально. Я сам знаю, что это нормально, но я так не хочу. Вот, я ему говорю, ну я бы все-таки, типа, сделал, если это возможно. Все, вот прям вот так, хоп, делаем. То есть, как бы, без проблем. Тут мы проехали, да, ну реально стуков, ну как, они есть, ну прям вот, прям сказать, что, о, нифига, тут у тебя стучит, ну невозможно. Хер с ним, я все равно не буду, ну, я как бы не буду больше проходить ТО. И вот, наверное, вот у меня вот сейчас должно быть ТО, у меня пробег 59 100 там с чем-то километров, и вот сейчас я должен проходить ТО, я не буду его проходить, вот у меня 8 тысяч рублей есть, да, блять, ребят, за эти 8 тысяч рублей я себе куплю 2 стойки, ну я просто знаю, что это стойки, 2 стойки куплю, 2 опорных подшипника нормальной какой-нибудь фирмы, у меня будет подвеска работать помягче и получше, да, при всем при этом пропадут всякие стуки. Вот, потом следующее ТО у меня в 75, нет, по-моему, в 90, да, в 90 тысяч, там вообще 18 тысяч ТО стоит. Что там будут делать? За 18 тысяч можно рейку рулевую новую, оригинальную купить, она стоит 17-18. 18 800 следующее ТО, да пипец. Это при всем при том, я не знаю, может я сейчас кому-то Америку открою, ребят, чтобы оставаться на гарантии, не нужно проходить официально, не нужно проходить ТО у дилера, это не связанные между собой вещи, это нам навязали. Это нам сказали, если вы ТО не будете проходить, то вы слетите с гарантии, и мы такие. И все, и проходим ТО. Вот я 3 ТО проходил. Ну, даже сейчас, понимая то, что можно его не проходить, когда я куплю следующую машину новую, я первые 2-3 ТО тоже обязательно буду проходить. Ну, как бы просто наблюдение там вот за авто, и в этом сроке как бы можно выявить какие-то косяки первоначальные, изначальные.
Вот, ни в коем случае сейчас никого не отговариваю не проходить ТО, как бы кому. Мне просто это накладно, я не знаю, за что плачу 8-9 тысяч каждый раз, и я все то же самое могу сделать бесплатно, даже лучше. Тряпочкой протру, еще поглажу, где надо, поцелую свою невесточку. Вот, поэтому, да, по стукам, ребят, пока затишье, я дальше буду копать. В интернете копать буду, сам буду лазить, проверять каким-нибудь образом. Может, стойку сниму, подрюкаю ее там туда-сюда. Проеду без нее. Вот. По замку ладно, про замок я сейчас в другом ролике сниму. Вот, короче, ребят, как бы так. Мне отказали, я попросил отказ в письменной форме, мне его предоставили. Ну, я типа такой, все, я жаловаться пойду там, ну, меня это не устраивает, туда-сюда. Они мне написали, а что? У них нету зафиксировано, у них нету нигде. То есть на стенд выдал график показаний вот этих вот колебаний, там разные они. Достаточно сильные, кстати, ребят, колебания, но они реально не резкие. То есть они достаточно крутая вибрация, но она без вот этого дын-дын-дын, без рывков, без стуков. Мы их стук там и не найдем. То есть кого на стенд погонят, можете сразу понять, что это бесполезно. Ну, пусть гонят. Вот, то есть... стуков нет. Они мне написали, я типа пойду жаловаться. Никуда я, конечно, не пойду, мне это нахер не надо, время только тратить. Вот. Да сам я докопаюсь до истины. Ну, нет и нет. Они мне реально сказали, как бы, ну, Сергей, у меня мужичок такой взрослый был, мастер, он, ну, уже такой. Он говорит, Сергей, ну, говорит, я, говорит, конечно, не желаю вам, чтобы у вас побыстрее там эти стуки превратились в конкретные, говорит, стуки, чтобы мы их могли принять, да. Но, говорит, вот правда, если, говорит, вот сейчас бы прям вот все у вас колыхалось там и стучало, ну, правда, говорит, даже вопросов, говорит, не было бы. Ну, я знаю, что я просто не раз обращался, я знаю, что когда нет вопросов, все, без проблем тут все делать. Всем удачи, ребят. Давайте еще раз. Это не стойки стабилизатора, это не стабилизатор, это не рулевая рейка, это не рулевые тяги, не рулевые наконечники. Что еще у нас? Это не электроусилитель руля. У меня электроусилитель руля и рулевая рейка стучат, но стучат они... Там вот у меня в деревне 500 километров, да, там, я думаю, на крузаке будет рейка стучать с рулевыми наконечниками, с усилителем. Вот, то есть везде, где я езжу, даже по очень плохим дорогам, у меня это все ничего не стучит, кроме как вот в одном месте. Это здесь я предъявить никак не могу, это не могу продемонстрировать. Как стучит рейка усилитель, я знаю, поэтому то, что я имею в виду стук слева, это не оно. Так, еще что... Так, это не оно. Суппорта нет, потому что когда стучат с суппорта, вы едете по гребенке, слышите, стук стучит, да? Тормоз прижимаете слегка, притормаживаете. Если это суппорта, то стук пропадет. Потому что вы их прижмете, им некуда будет болтаться, шататься. Вот, то есть это не суппорта. Остается, как я думаю, что это не защита. Я ездил без защиты, я ездил без этого самого... без резонатора, без воздушного фильтра, все вот эти вот короба с предохранителями, все протягивал, уплотнял, затягивал, это не оно. Остается, вот как я считаю, ребят, вот прям честно, это опорный подшипник, либо стойки, и они такие, и как бы я даже предполагаю, что именно левые стойки. То есть правая и левая стойка даже одного производителя, может они как-то там разные, хер его знает. Вот, я думаю, это стойки и опорные подшипники. Или либо стойки, и либо опорные подшипники. Еще раз всем удачи, ребят. Копаем дальше. На этом мы не остановимся. Удачи на дорогах. Пока.